Как вернусь, таким свадьбы назначим.
возвышая здоровье вижу, что за счастье, неужели умру, не обняв тебя, Настя. Ах, за что так, сестрицы? Не представляю.
вернулась. Друг мой, назначен мне судьбой. Ничего не бойся, я здесь, я с тобой. Это я виновата. С тобою навечно. Теперь буду рядом. Не вини себя, Настя. Нет в тебе зла. Я с тобой, мое счастье. Я здесь. Ты пришла. Нет счастливее вести. Мы снова вместе, навечно вместе. Thank you.
Я не знал, что дурно, что прекрасно. Мир казался полным безразличия. Но теперь любовь я вижу ясно. Я люблю тебя в любом обличии. Я люблю тебя, супруг желанный. Вам понравилось? Не слышу. Вам понравилось?
Раз, раз. Дорогие друзья, спасибо вам большое за этот горячий прием. И каждый день, выступая здесь, нас очень тепло принимают. Нам очень это приятно, и нам дает много сил. Ваши эмоции, ваши аплодисменты, то, как вы переживаете за каждого героя, и, конечно же, за главного героя, за Камилочку, за Настеньку. Спасибо большое, спасибо вам, спасибо нашему большому коллективу, и, конечно же, Татьяне Навке и Петру Чернышеву за эту замечательную, добрую сказку. Мы желаем вам добра, счастья, любви, взаимопонимания, мира. Будьте счастливы. Спасибо вам, дорогие зрители, за эти эмоции, за бурные аплодисменты. Просто было сегодня невероятно кататься. И просто спасибо, что вы есть. Скромная, но такая крутая, да? Браво! Спасибо вам большое еще раз. Спасибо. Дорогие зрители, в фойе нашего шатра сейчас вы можете приобрести